Ассаламу алейкум. Добрый день, уважаемые жители республики. Хамсер Мягкой. Всенародно избранные депутаты Народного собрания 9 сентября поддержали мою кандидатуру и избрали главой Республики Ингушетия. С пониманием масштаба ответственности принимаю это назначение. Хочу выразить депутатам парламента, а в их лице всему нашему ингушскому народу, глубокую признательность за оказанное доверие. Свое избрание расцениваю как одобрение курса на всестороннее развитие республики, который проводился последние годы. Ингушетия прошла непростой путь, проделала трудности противостояния с проявлением терроризма и экстремизма, сделала серьезную заявку на то, чтобы стать процветающим регионом России. Мудрый и трудолюбивый ингушский народ уверенно строит новую жизнь. Интенсивно развивается инфраструктура жизнеобеспечения республики. Растет благосостояние нашего народа. Высокими темпами развиваются все отрасли экономики и социальной сферы. Активно ведется работа по реализации приоритетных национальных проектов. Возводятся объекты промышленности и сельского хозяйства, учреждения образования, здравоохранения, культуры и спорта, жилые дома. Преображение республики происходит при активной поддержке федерального центра. Мы искренне благодарны президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину, правительству Российской Федерации в лице Дмитрия Анатольевича Медведева, которые с пониманием относятся к проблемам Ингушетии и делают все для оказания помощи в их решении. На предстоящий период у нас еще более серьезные планы, важнейшая цель которых в соответствии с майскими указами президента Российской Федерации – качественное повышение уровня жизни нашего народа. Нужно придать экономике большую конкурентоспособность на основе цифровизации, инновационных технологий, на современный уровень вывести сельское хозяйство, продолжить реформу в сфере образования и системе медицинского обслуживания населения. Мы и впредь будем уделять особое внимание духовно-нравственному, военно-патриотическому воспитанию нашей молодежи, волонтерской деятельности, сохранению нравственных ценностей, формированию бережного отношения к культурному наследию наших народов, в том числе народов России и Ингушетии. Положительный опыт работы с общественными организациями позволяет нам рассчитывать на дальнейшее повышение эффективности взаимодействия гражданского общества и власти, гармонизацию межнациональных отношений, участие правозащитных и некоммерческих организаций в общественных мероприятиях и контроле. И главными условиями реализации этих задач считают дальнейшую стабилизацию общественно-политической ситуации в республике, обеспечение единства, сплоченности нашего народа. Обращаюсь также и к тем, кто не согласен с деятельностью власти, к тем, кто по-своему видит развитие региона. Наличие оппозиции – одно из условий демократического общества. Оппозиция есть во всех странах, и мы не можем быть исключением. Да, можно считать оппозицию системной, несистемной, но тем не менее она должна быть. Готовы выслушать доводы и предложения наших оппонентов, обсудить их. Мы можем и должны извлечь из этого диалога пользу, в первую очередь для нашего народа, чтобы консолидировать общество по всем вопросам – социально-экономическим, общественно-политическим. Отдельно хочу обратиться к нашим землякам, которые находятся в других регионах России – в Казахстане, Киргизии, Европе, других государствах. Дорогие братья и сестры, высоко несите то самое ценное, что есть, было и будет у нашего народа. Я сделал делал си. Давайте больше возможностей молодежи заниматься теми видами спорта, которые популярны там, где вы живете. Давайте образование возможности трудиться. Любой наш земляк, где бы он ни находился, ответственен за республику. Помогайте своим родным и близким и держите высокую марку ингуша, жителей Ингушетии. Мы многое делаем, чтобы Республика Ингушетия была не только в России, но и во всем мире известна в положительном, динамическом развитии. Давайте вместе будем делать это и дальше. Отличительной особенностью нашего народа всегда являлась сплоченность и чувство братского плеча. Мы и сейчас нуждаемся в взаимопонимании и взаимном доверии, спокойствии и бдительности.
Каждый гражданин республики должен решительно пресекать любого рода провокации, домыслы, способные разрушить достигнутый мир и спокойствие в нашем регионе. Уверен, общими усилиями всех жителей республики мы продолжим свое динамичное развитие, сумеем достичь высоких экономических показателей и станем в ряд с передовыми регионами нашей великой страны. Заверяю вас, дорогие жители Ингушетии, Хамсырым Яхкой, что объединим усилия, мы добьемся нашей общей цели – улучшения качества жизни людей во всех уголках нашей родной республики. Дал борца был бы, дал тех ребят, кто